Мы хорошо стояли даже на улице. Стояли в ряд с банановыми ящиками. И никто же не подходил, что это такое банановые ящики под проезжие части, что книжки грязные, куда смотрит санстанция, да? Потом директор рынка пришел, стал нас уговаривать. Приходите, у нас хорошо. Переживали, сможем мы аренду заплатить, земля ж дорогая. Ноги разорились, а такие наиболее стойкие и деловые остались. А вот тут надо экскурсию устраивать. Вы позвонили бы в Париж, я посмотрел, около сены сидят. Жалкое зрелище. У каждого один варек, у вот такой. И все. Ну, кино снимать И я кино снимал. Работал а я агентом по снабжению в санатории Министерства обороны в Гурзуфе. Все приезжали, маршал туда, Гагарин. Выпить он любил, а жена у него все деньги отбирала. Я нащадок запорожского казака. Человек умирает. Он думает, что это внукам, детям оставляю, оно им не надо. И оно потом сюда привозят, например, чтобы а не, не выбрасывать сюда зачастую. Или в макулатуру сдают. Или в макулатуру а дают даже, да. А две за 15 идет, За 20. А, пойдет за 20? И 15 нормально будет. Ну, лучше обойти, да. Здесь можете не проехать. Так, книги нужны, нет? При советской власти это еще было. Донецк, сидел, спускался в клети, клети вместе с шахтерами, снимали их работ. Ну вот, ничего такого. Уже тогда жизнь была тяжелая. А вот мои книги показать? У меня 9, выходит 12 мол. Сейчас, полное собрание сочинений. Мои 100 дней Ермайдана. Мои книги и так тяжелы. Из-за моря слез, которые я пролил, когда я их писал. Возьмите в руки и попробуйте какие-нибудь тяжелые. А принцип, если я не плачу, я не пишу. Ну, я хотел наехать на этих астрологов, которые по телевизору там. Ну, и позвонил в газету один этот по-украински, говорю, я экстрасенс, я лечу совершенно бесплатно. А результат хороший. Она говорит, чем? А говорю, магии портретных наших руководителей. Говорю, от любого руководителя прежде же энергия, да, что же не воспользоваться? Да. -то? Только люди, никто не читает в основном. Они продают, продают книги и ничего не читают. Вот у меня, например, любимый автор – это Оша. Оша, да Оша, читайте его. Написал 500 книг, более 500, на разные темы. Ну и придумал, дядя его был два этими колдунами, один даже выданным работал природная энергия есть, но что же на шары? Берете, говорю, портрет Януковича, галстком на сверх кладешь вечером, лучше, если полная луна падает, стакан воды ставишь, в стакан говоришь, три раза не помоги, вода программируется, а треть, по треть стакана в день пьешь, от а всех болезней. Ко мне начали люди шляться, лечиться. Даже журналисты не поняли. Это пойдет в эфир? Лучше, лучше, не надо. А что -то там опасно, понимаешь? для, жи, для жизни опасно даже. Він ризкує. Те ж саме, що близько може бути. Сюди. Лист нащадка запорозького казака, полковника до Путіна. Йолопати, засраниць Недоміра Кацапський. Ти подумав, на кого свою зброю поганську підняв. Проти нащадків Київської Русі, звідки вся твоя, вся твоя Росія вийшла. Ти не на Україну зброю підняв. Ти збагнув на свою рідну матір. Це обличчя людини, книга не повинна бути в такому стані. І чином вона от стає така книга. А це ж затрачено стільки ресурсів людських. Вона говорить про людину. От і нація така, зараз в такому стані. І що ви тут авітеруєте? Нічого не Хороше? — Ні, ну її треба в порядок приводити. А що її порядок проводити? Знаєте, скільки... які це гроші? Це кусок риби. хвостик один, покимаєш? Вы возьмите книжки. Книжки, те, что им понравились, то они забрали. Двухтомник это? Да. Ну так что, что с ними делать? 10 гривен. Два букваря продал я с Лениным. Так это молодой, а там постарше. Дальше. Вы можете понять интерес? Ностальгия по светлому прошлому. Вивтя ты паршива, зерлянду и его позаду. Подлюча твоя морда. Гнида ты лобкова, с, протитут, с протитутки вонючие. Бьешь ты своих, щоб чужие боялись. Вот это вот все горы, это его Стасика. Если его так вот обнять и приложить лбом, то все желания исполняются и знания добавляют. Он хочет, когда межгалактические... Будет освоено пространство и торговые отношения будут наложены, все это пойдет, там же сроду не видали книг, это, это все пойдет. Хворые люди, все копим, копим, кому мы копим? Пока, пока. Не не 10. Ну это наш куда-то. Десять. Ну десять, дам тебе, чтобы цепиться. понял? А куда ты каски заходишь? Каски мы не берем. Как не берем? Так я и вообще не хочу брать, все в куче. Ну интересно, что там, там погрызано, это, э, граф, пух, блин, швейк погрызан, крысы погрызнут. Ну этих книг, э, ну везде. Короче говоря, это не любитель книг, а просто барбрика, барбрика, который не знает ни одной книги, он не знает, как Оша от Майковского э, э, лечить. Да, э, ради бога, ну. Таких тут пол базара. по, такой довольно узкой теме. И в основном старое издание, которое в электронном варианте, как правило, нет. Рома! Москвич 12, 412. Подходите, Ремонт. Да. Я ищу ремонт Москвича 412. Просто-напросто у меня была книжка, и даже вот по цвету она похожая. Но это не она. Кому-то дал, ремонтировали. А я по той книжке полностью разбрасывал двигатель, полностью собрал. И сразу поставил, и она сразу завелась. То есть я выдержал все, как положено по книжке. Но это было... Ой затрудняюсь сказать сколько лет уже после 2000 15 год это наверное в 80 там каком-то году а меня интересует та книжка там есть были приспособы описаны для ремонта проще найти скажем что-то про танки там про какие-нибудь там даже про самолеты а про москвича. Что? Я на Петровке, в нее болото, алмаз души роняю грязь. В столице пир, и балом правит то, -то а я на дне, и мой кумир базарный князь. Душа не плачь, предания бесполезны, тебя за грош, я продал сатане. Судьба улыбается нелестно, увы, где хорошо, меня там нет. Здесь дьявол пляж и золотые тельца. Мама не служит падший дух поэта. Забыл я была сына и отца. И мне в аду горит за это. Что вырваны годы не жалко, торгую не годы не два. Большая семья коммуналка, коллеги, барыги, братва. И пусть конкуренты позарятся. Меня и хрен обогнать. Дорогие мои книгопродавцы, успехов вам такую-то мать.